Дождливая погода в этой местности, конечно, не аномалия. Но за последние 50 лет посевная в таких дождливых условиях проходит в третий раз. С 12 мая здесь выпало 115 мм осадков. Это восьмимесячная норма. Посевную в Беклемишево начали 10 мая. Запаса флаги из-за сухости прошлого года было малым. В хозяйстве опасались засухи и в этом году. Однако майские дожди опровергли все прогнозы. На поле в 250 гектаров планировалось посеять пшеницу. За два дня здесь успели пройти лишь 155 гектаров. А потом начал лить дождь. Возобновить работы в поле смогли лишь через две недели. Первые посевы уже взошли. Вторые еще пока не дали всходов. А это значит, что и уборка пшеницы будет сложной. Вопрос в том, что, в общем садки эти не часто, э, так вот выпадет, ждем 2-3 дня, подсохнет, пока день поработаем, снова стоим. И вот за всю посевную, наверное, мы больше стояли, чем работали дней. и поэтому это затянулось от работы. Вот сегодня уже 5 июня, а мы посели только половину. Надо 6 тысяч посеять, но посели 3 тысячи. К посевной в коллективном предприятии подготовились хорошо. Хозяйство обеспечено семенами и горючим. Техника, пусть и старенькая, к весне была отремонтирована. Но работать в таких условиях сегодня могут лишь культиваторы. Посевные агрегаты не справляются. Попытка вывести в поле сеялку не увенчалась успехом. Она тут же завязла. И все же бригада не сидит без дела. Ну, в данный момент они ремонтируют гусеницы от грязи. Лопаются и ремонтируют Ленивцы, подшипники все грязи забивает, лужи кругом. Поэтому сеять сегодня невозможно. Погодные условия заставляют менять тактику. Как рассказал главный агроном хозяйства Николай Лепендин, там, где планировали зерновые, теперь придется сеять силосные культуры и однолетние травы. Те поля, которые готовили подпоры, сейчас приходится, придется их засевать, потому что последние остатки настолько осложнили всю эту работу с переувлажнением что мы не можем на эти поля попасть. И сейчас, где только возможно, вот, рвем кусками всякими разными, объезжаем эти озерки, остается очень много незасеянных вот таких мест. Прогнозы по поводу урожая здесь пока не делают. Однако все, что удается засеять, необходимо вовремя убрать. Ведь здесь весна начинается позже, а осень раньше. Первые заморозки могут наступить уже 20 августа. Из села Беклемишево Чтинского района Екатерина Станиславская и Виталий Литвинцев.